Кремль цинично обвинил Украину в срыве перемирия, Путин приготовил сразу 15 сценариев войн. Залужный вышел с экстренным заявлением о НАТО. Главные новости дня здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Неудивительно, неэффективно, неинтересно. Более чем ожидаемо россияне обвинили кровавых киевских террористов нас с вами в нарушении режима прекращения обстрелов. В море и по энергетике. Аккуратно следующее утро после оглашения достигнутых в ряде стейтментов. И надо же, именно и только в этот раз у россиян их славное, наилучшее ПВО в мире. Что-то не так сработало и о спецоперации дронобломок тоже как-то подзабыли. А все ради того, чтобы обвинить во всех смертных, морских и небесных грехах киевский режим. Несмотря на публичное заявление Зеленского о принятии достигнутых в Ариаде 24 марта российско-американских договоренностей по прекращению атак на объекты гражданской энергетики, Киевский режим продолжил нанесение ударов по энергетической инфраструктуре Российской Федерации. Собрались три короба в Минодбитых РФ. Ночью 26 марта у побережья Крыма в районе мыса Тарханкут как будто бы дежурными средствами ПВО сбивали два украинских ударных беспилотника, объектом атаки которых было наземное оборудование Глебовского подземного хранилища газа. А что вы вообще о Крыме беспокоитесь? Крым не ваш, вашим не было и не будет. Но на всякий случай российские врунишки приписали и свои регионы. Также 26 марта как будто бы около 4,45 МСК в Брянской области в результате атаки украинского беспилотника по объекту филиала ПАО «Россети» Центр Брянской Энерго произошло отключение высоковольтной линии 10 кВт, в результате которого без электроснабжения остались потребители в Камарическом районе. Кроме того, днем 25 марта в Курской области бедной и несчастной в результате атаки украинского беспилотника по энергообъекту филиала того же ПАО «Россети» Центр Курской Энерго произошло каскад отключение ряда подстанций, в результате которого без электроснабжения остались более 4 тысяч потребителей Хамутовского района. А жителям Хамутовского района хотя бы об этом сообщили. Таким образом, киевский режим, продолжая нанесение ущерба гражданской энергетической инфраструктуре России, жалуется ведомство Белоусова, в действительности делает все для срыва достигнутых российско-американских договоренностей о поэтапных мерах по урегулированию украинского конфликта. Мы были готовы к таким бросам и должны быть готовы противостоять гибридным атакам РФ после договоренности в Саудовской Аравии, говорит в нашем эфире политический консультант и военнослужащий Александр Антонюк. То, что террористы должны быть осуждены, а не надо с ними садиться за стол переговоров, это должна быть наша информационная линия, которая должна быть параллельно верифицирована официальной линией, которую представляет наша власть. Это, с одной стороны, должна быть медийная кампания, которой должны заниматься гражданское общество, политики а официально должны давать нарративы, которые могут способствовать точкам соприкосновения. И третье, если мы с вами говорим о переговорах как процессе и как тактике России затянуть и выиграть для себя время, мы же с вами понимаем, что если речь идет о справедливом мире, то без наказания виновных это невозможно. Но последствия россиян на земле никто не видел, а вот значительные разрушения после террористического удара Путина по кривому рогу и на земле, и на лицо, и на видео. В городе прогремели в ночь на 26 марта по меньшей мере 15 взрывов. Массовая атака шахедами привела к пожарам, сообщил глава военной администрации Совета обороны города Александр Вилкул. А уже после полуночи Вилкул уточнил, что в результате российской атаки на этот раз обошлось без жертв. Все живы, слава богу, реально чудо. Разрушения значительные, подчеркнул Вилкул же время в местных телеграм-каналах опубликовали видео с последствиями дроновой атаки по Кривому Рогу. В частности, видны пожары, которые вспыхнули из-за падения обломков шахедов. И тут озарение пришло к Дональду Фредовичу. Президент США Дональд Трамп признал, что Путин тормозит мирное соглашение с Украиной. Американский лидер допустил, что РФ тянет время и пытается отстрочить достижение полного перемирия с Украиной. Как пишет политиков, в то же время он добавил, что по-прежнему верит в то, что Москва в конечном итоге хочет прекращения войны. Отвечая на вопрос репортера телеканала Newsmax, считает ли он, что Кремль тянет время? Трамп сказал, что по его мнению Россия хочет увидеть конец, а мы хотим конец России своего полномасштабного вторжения. Но может быть и так, что они тянут время, признал Трамп. При этом он добавил, что в прошлом сам использовал такую же тактику в своих сделках, чтобы выиграть время. Я делал это на протяжении многих лет, сознался Трамп. Вроде как я не хочу подписывать контракт, но я хочу остаться в игре. Но, возможно, я не хочу делать это до конца. Я не уверен. Также Трамп заявил, что США рассматривают 5-6 условий Кремля для перемирия в Черном море. Надо же, Россия-агрессор диктует правила. В частности, одним из требований является отмена части санкций, о чем РФ хныкала не один месяц и не один год кряду. Мы рассматриваем все эти условия сейчас, их пять или шесть, и мы анализируем каждый из них, сказал Трамп, общаясь с журналистами в Белом доме. И исключает смягчение санкций против России министр иностранных дел Украины Андрей Сибига. Ни о каком ослаблении давления не может быть и речи, пока продолжается российская агрессия, отметил глава МИД. Снятие санкций против России недопустимо, так как она продолжит продвигать обман, а не переговоры давления. Вот единственное лекарство от российской лжи. Москва должна понести ответные последствия за любые манипуляции или нарушение договоренностей. Мы продолжаем работать с нашими партнерами, чтобы обеспечить это, отметил Сибига. Министр иностранных дел Украины также считает, что Москва может манипулировать или пытаться убедить мир в необходимости ослабления санкций или других уступок, однако такие заявления не следует серьезно воспринимать без реальных действий. Как отмечает Сибига, все должны сосредоточиться, сосредоточиться на действиях России, а не на ее заявлениях. Следующие несколько дней, по его словам, станут решающими для определения, действительно ли страна-агрессор настроена на мир или намерена обмануть США и весь мир. Глава МИД также отметил, что Украина стремится воплотить в жизнь результаты переговоров по вопросам свободы судоходства в Черном море и прекращению огня по энергетическим объектам и содействовать достижению справедливого и продолжительного мира вместе с США и европейскими союзниками. Мы отдельно коснулись темы усиления санкций против РФ. Разделяем позицию, что давление на агрессора должно сохраняться и увеличиваться. Москва будет продвигать обман, а не переговоры, пока не почувствует настоящую силу дипломатическую, военную, санкционную. Не может быть никакого ослабления давления, пока продолжается российская агрессия. Россия является экзистенциональной угрозой для Европы. И наша общая цель – Защита от этой угрозы. Украина доказала, что не является препятствием для мира. Теперь РФ должна показать конкретными действиями а не манипуляциями реальное желание завершить войну. В противном случае придется усиливать давление на Москву. И пока Россия обвиняет нас в нарушении перемирия и врет, что оно действует как будто бы с 18 марта, за это время Путин сам нанес 8 ударов по энергообъектам Украины. Если бы не ПВО, которое каждую ночь сбивает около 100 ударных беспилотников, то попаданий могло бы быть гораздо больше, отметил Дмитрий Литвин, советник президента Украины. Также советник Зеленского заявил, что перемирие в Черном море рассматривается как запрет атак на порт в Одессе. Мы рассматриваем это как договоренность касательно портов тоже. А это в частности Одесса написал Литвин в сети X. Он не уточнил, распространяется ли это соглашение на порты Николаева и Херсона. В то же время Литвин обвинил как раз таки Россию в распространении ложной информации о якобы начале режима прекращения огня с 18 марта. Москва – город, который построенный на лжи, и это никого в Украине не удивляет. К примеру, после встречи в Ариаде россияне заявили, что, по их мнению, прекращение огня в отношении энергетических объектов начало действовать с 18 марта. Почему эта дата? Именно тогда они запустили откровенно фейковую историю о том, что Путин якобы приказал прекратить атаки на энергетическую инфраструктуру Украины. На самом деле российские войска продолжают наносить удары по украинским энергетическим объектам, используя авиабомбы, дроны Камикадзе и ракеты. Это зафиксировано по меньшей мере 8 подтвержденных попаданий. А украинское ПВО ежедневно ежедневно сбивает десятки вражеских беспилотников, которые могли быть направлены на критическую инфраструктуру. Россияне лгут даже тогда, когда правда очевидна. Это ложь ради лжи. Поэтому все, что они говорят или обещают, нуждается в тщательной проверке. И эта ответственность сейчас лежит на наших партнерах. Россия же увеличивает количество экипажей шахедов для наращивания количества пусков. Также готовят и новые площадки. Вот так Россия хочет прекращения огня и мира. Они планируют просто наращивать террор гражданских. Отмечает и предупреждает руководитель Центра противодействия дезинформации пресс СНБО Андрей Коваленко. Но род Путина Дима Песков заметил хорошее продвижение на переговорах США. Дмитрий Песков похвалил американскую сторону за прагматичный конструктивный диалог и, конечно же, не забыл покритиковать Украину. Соглашение о моратории на удары по энергообъектам России и Украины – это хорошее продвижение вперед и оно должно соблюдаться», — заявил Песков и добавил, что в Москве удовлетворены тем, насколько прагматично и конструктивно развивается наш диалог и результативно при этом. Продолжаем наши контакты с американской стороной. Вы знаете, что эти контакты продолжаются весьма интенсивно. Именно благодаря этим контактам удалось достаточно быстро вчера согласовать перечень российских и украинских объектов, подпадающих под действие временного моратория на удары по энергосистеме, и мы удовлетворены тем, насколько прагматично и конструктивно развивается наш диалог и результативно при этом. Это первое. Второе, что касается Черноморской морской вернавоиницы то как указано в документе, который опубликован на нашем сайте, она может быть активирована после выполнения ряда условий. Фактически это те же условия, которые включала в себя Черноморская инициатива при гарантии господина Бутырыша, которая работала определенное время, все условия выполнялись, за исключением этих за исключение этих условий, которые касались российской стороны. Поэтому, конечно, на этот раз справедливость должна восторжествовать, и мы продолжим нашу работу с американцами. Напомню, 25 марта Белый дом опубликовал заявление по итогам трехдневных переговоров со стороны агрессором России и Украины в Саудовской Аравии. В заявлении сказано, что США договорились с РФ и Украиной о гарантировании безопасного судоходства в Черном море, согласились разработать меры для реализации энергетического прекращения огня. США также пообещали Украине работать над обменом военнопленными, освобождением задержанных гражданских и принудительно перемещенных украинских детей. Министр обороны Украины Рустам Умеров сообщил, что если Россия будет перемещать свои военные суда за пределы Восточной части Черного моря это будет считаться нарушением обязательств и Украина будет иметь полное право на самозащиту. страна Агресса Россия также опубликовала заявление похожее по содержанию на заявление Белого дома. В то же время в Кремле утверждают, что пункт об обеспечении безопасности судоходства в Черном море начнет действовать после выполнения Штатами ряда условий, среди которых то самое снятие санкций с российских экспортеров продовольствия, снятие санкций с Россельхозбанка и тому подобное. Россия также утверждает что запрет на удары по энергетике будет действовать 30 суток, начиная с 18 марта, когда состоялся разговор президента США с российским диктатором и может быть продлен. Президент Владимир Зеленский отметил, что Россия уже начинает врать посредникам. Во время переговоров в Саудовской Аравии Украина передала американской стороне список объектов, по которым Россия не должна наносить удары, заявил Зеленский на брифинге. По его словам, в Саудовской Аравии стороны договорились о тишине в Черном море и запрете на удары по энергетической инфраструктуре как Украины, так и России. Сі, кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін. Так це звучить. Що стосується ну, моря, так? Але я вам окремо, як я і сказав, ми окремо на всяк випадок передали всі наші об'єкти. Ми передали. Які об'єкти ми вважаємо, не можуть бути завдані ударами. На всяк випадок, так я і сказав, що ми технічно будемо дуже готові. І так воно і було. Ми були дуже готові до цієї зустрічі. Щодо моря, значить, ну, ми говоримо про те, що це тишина на моря і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись. Так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, як і у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство. Цивільних суд, воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто, це ж, ну скажімо, так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, задаю, ставлю таке питання. Ну, ми не можемо поки що писати в першому такому документі слова, наприклад, елеватор. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тиша на морі і вільне судноплавство. цивільне, вільне цивільне суднопласта, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів. Что же на самом деле будет, если Россия нарушит договоренности о перемирии в море? В этом случае должна быть реакция США. Вашингтон должен применить ответные меры, заявил заместитель руководителя Офиса президента Украины Игорь Жовко. США говорят о том, что нужна страна или страны, которые будут мониторить эту ситуацию, фиксировать. Они говорят о том, что это могут быть страны другие. В частности, звучала Саудовская Аравия, где вчера проходили переговоры. США выходили с этим предложением к саудитам, сказал он. Жовко подчеркнул, что техническое нарушение режима тишины должны фиксировать мониторы и переговоры давать информацию США. После этого Вашингтон должен реагировать соответственно. Далее США, получив от монитора такую информацию, должны принимать соответствующие действия. Ведь мы говорим о том, что США являются фасилитатором выполнения таких договоренностей. Если они нарушаются, то Штаты должны реагировать, пояснил заместитель руководителя ОП. Учитывая, что российский флот позорно бежал к Новороссийску и Чамчири и был на треть уничтожен еще в прошлом году, соглашение о прекращении огня в Черном море принесет больше выгоды Путину, пишет The Times. Соглашение о прекращении огня, заключенное при посредничестве США во время переговоров в Саудовской Аравии, будет иметь ограниченное влияние на войну и скорее вознаградит Москву. Россия получит гораздо больше, чем Украина от объявления перемирия на море и возможного запрета нанесения ударов по энергетическим объектам. Белый дом заявил, что вчера раз соглашения соглашение исключит применение силы в Черном море и обеспечит безопасность судоходства. Но, как указывает «Гардиан», Черное море не было местом значительных сражений с 2023 года, когда российский флот был вынужден отступить из Крыма после ряда разрушительных украинских ударов, включая потопление флагмана Москва в начале полномасштабной войны. В обмен на прекращение огня в Черном море Москва потребовала ослабления санкций для Россельхозбанка, главного российского банка для сельскохозяйственных операций, а также других финансовых учреждений – участвующих в торговле продовольствием и удобрениями. Она также заявила, что они должны быть снова подключены к глобальной платежной системе SWIFT. Кстати, говорится, что если Россия получит такие уступки сейчас, это будет рассматриваться как большая победа российского диктатора Владимира Путина и может создать прецедент для дальнейшего снятия санкций. Белый дом заявил, что да, расширит доступ России к международным платежным системам, но о SWIFT прямо не говорил. Соглашение о Черном море чисто список желаний и хотелок Путина. Загардия называет последствия этого так сказать по щучьему велению соглашения. Соглашение американских переговорщиков в Саудовской Аравии предлагает Кремлю уступку за уступкой, но на самом деле РФ же ничего не сделала, чтобы обосновать свое первое требование смягчить санкции. Журналисты отметили, что если у Путина получит желаемое, это станет первым значительным откатом от санкционной политики Запада и будет означать, что Москва будет добиваться двойной цены за прекращение войны против Украины. В частности, Путин будет домогаться политических и военных уступок со стороны Украины, а также выхода РФ из международной изоляции. Российское искусство сделки заключается в том, чтобы продавать свои требования как российские уступки американцам, а затем требовать смягчения санкций вдобавок, написал Янис Клюга, исследователь, который изучает российскую экономику в немецком Институте международных отношений и безопасности. Требуется чтобы в течение этих переговоров Украине больше не разрешалось атаковать российские военные корабли, а Россия могла инспектировать украинские корабли, отметил он. Издание также добавляет, что договоренность по Черному морю отражает серьезную переориентацию дипломатии вокруг Украины и оставляет Европу более изолированной в сдерживании России. Украина выступала против любого сворачивания санкций против Кремля. Похоже, что либо Белый дом скрыл планы по смягчению санкций, либо сами переговорщики США были удивлены российским требованиям ослабить ограничения на торговлю и финансы, чтобы достичь главного результата, которого хочет Белый дом, возможности объявить хотя бы частичное прекращение огня в Украине, констатировалось издание. В связи с этим журналисты отметили, что сделка, которая не устраивает ни одну из сторон, рано или поздно рухнет. И это поднимет еще больше вопросов о том, могут ли США выступать посредником в конфликте, в котором они, как представляется, пока явно симпатизируют Кремлю. И политико, называют сразу всем козыри, которые Трамп отдал Путину в переговорах по войне РФ против Украины. Стремясь заключить историческое мирное соглашение между Россией и Украиной, президент дональд Трамп отдал козыри, которыми Украина могла оказывать давление на страну-агрессора, говорится в материале политико. Издание отмечает, что разный подход Трампа к сторонам, быстрое давление на более уязвимую Украину и больше терпения и мягких уговоров для агрессора в Москве отражает его собственное восприятие вопиющего дисбаланса сил. Среди преждевременных и выгодных путина уступок телефонные звонки и Путину после того, как Байден прервал все контакты. Проведение переговоров с Россией без присутствия Украины. Откровенный разговор о том, от чего Украине, возможно, придется отказаться. Применение максимального давления, но только на Украину. Исключение гарантий безопасности для Украины и членства в НАТО в долгосрочной перспективе. Прекращение усилий по привлечению России к ответственности. Виноваты обе стороны. Приняв точку зрения Путина на то, что он называет первопределением причинами войны, что Россия якобы была вынуждена прям вторгнуться из-за желания Украины вступить в НАТО, администрация Трампа легитимизировала позицию Кремля о том, что независимость ряда бывших советских социалистических республик остается нерешенным вопросом. Кроме того, Трамп и его команда откладывают решение фундаментальной проблемы, которая лежит в основе конфликта, глубокое убеждение Путина в том, что Украина не должна быть независимой. Тем временем Кремль останавливаться не собирается и готовит сразу 15 сценариев войн в Европе до 2045 года, 6 из которых связаны с Северной Европой. А вот войну в Украине Россия стремится завершить уже до 2026 года, поскольку затяжная война не позволит ей конкурировать с ША и Китаем. Об этом рассказал представитель Гурмова Демскибицки во время круглого стола. Новые контуры европейской безопасности. По его словам, Кремль разработал 15 сценариев возможных военных конфликтов до 2045 года, из которых 6 касаются Северной Европы, 4 – Польши. В Москве также подготовили геополитический прогноз на 2026-2035 годы, в котором определено, что война против Украины должна завершиться до 2026 года. Иначе, если война продолжится еще 5-10 лет, Россия никогда не сможет догнать и стать на один уровень шай и Китаем, отметил представитель ГУР. Скибицкий подчеркнул, что Украина играет ключевую роль в новой системе европейской безопасности. Польши риски от России осознают и признаются. Сколько смогут продержаться в войне с Россией? Тизер совсем недолго. Многих типов боеприпасов хватит вообще только на пять дней войны. В случае войны с Россией Польша сможет продержаться всего неделю-две, а потом у нее закончатся боеприпасы. Об этом заявил глава Бюро национальной безопасности генерал Дариус Шлуковский в эфире Polsat News. Так, отвечая на вопрос о том, правда ли, что у Польши есть запас боеприпасов только на пять дней войны, он отметил, что это зависит от того, о каких боевых средствах идет речь. Это возможно во многих. В многих областях, для многих типов боеприпасов. Но нельзя сказать, что у нас одинаковая ситуация по всем типам средств, отметил он. По его словам, в польской армии имеется смесь старой и новой техники, а нехватка боеприпасов в основном касается устаревшей техники. Отвечая на вопрос, как долго Польша сможет обороняться, прежде чем прибудет помощь от союзников, он ответил, что все зависит от ситуации. Однако вряд ли этот срок составит больше двух недель. Я думаю, в зависимости от того, как будет вестись эта борьба, эта оборона может осуществляться в течение недели или двух при сегодняшних уровнях запасов, сказал он. В то же время отметил, что Польша наращивает потенциал день за днем. Мы надеемся, что за эти два-три года мы восстановим свой потенциал настолько, что сможем реально противостоять возможной агрессии со стороны России, признал он. Только попробуй, будешь отвечать. Пенсек Ната однозначно высказался относительно того, как Альянс будет вести себя в случае возможного нападения на Польшу или другое государство, член блока. Об этом Рюте сказал в среду на совместной пресс-конференции с польским премьером Дональдом Туском во время визита в Варшаву. Генсек Альянса подчеркнул, что на море, воздухе и на земле Польша является жизненно важным участником коллективной обороны НАТО когда речь идет об обороне Польши и общей обороне территории НАТО. Если кто-то просчитается и подумает, что ему сойдет с рук нападение на Польшу или на любого другого члена Альянса, он встретится со всей силой этого жесткого Альянса. Наша реакция будет сокрушительной. Это должно быть очень понятно Владимиру, Владимировичу Путину и любому другому, кто захочет напасть на нас. Рютте подчеркнул, Трансатлантическое партнерство остается основой альянса, и это не изменится. Все понимают, только молчат. Посол Украины в Великобритании экс-главнокомандующий ВСУ Валерий Залужный во время общения с сообществом Украинского католического университета рассказал, как Румыния реагировала, к примеру, на российские атаки шахедов на ее территорию и просила скрывать этот факт. Залужный также добавил, что Румыния даже жаловалась на работу украинских систем радиоэлектронной борьбы, которые меняли траекторию дронов, ведь попадали на их территорию. Также страны Балтии Польща і Румунія вже розуміють, що ніякої п'ятої статті НАТО по факту не існує. Країни Прибалтіки це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що немає ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені каже, мовчи. <клес> <клес> «Ну, ну, впало два шахеда в борт до вас. Чого ви мовчите? Мовчі, каже, я тебе прошу, пан, понимає. А Боже Менко каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші раби, каже, вони, каже, полетіли до нас. То тобто спивайте, кажу пан. У вас 40 в 16 стоит. Да, молчание Путина не остановит только язык силы. Тем временем три страны ЕС, которые, видимо, не все понимают, отклонили оборонный план Урсулы фон дер Ляйн. Страны Южной Европы отказываются поддержать план Европейской комиссии по увеличению оборонных расходов с помощью доступных кредитов, опасаясь, что это лишь усугубит их и без того сложную долговую ситуацию, пишет политико. В частности, против выступили Франция, Италия и Испания. Сопротивление этих стран создает серьезные препятствия для инициативы президента Еврокомиссии Урсулы фон дер Ляйн, которая стремится укрепить оборонную автономию Европы на фоне заявлений Трампа о возможном прекращении американской поддержки Украины и критики Европы за военную зависимость от США. Фондрыльян предложила новый оборонный план для ЕС. Он предусматривает, что страны члены могут временно увеличить военные расходы до полутора процента ВВП в течение четырех лет и привлечь 150 миллиардов евро через ЕС для совместных закупок вооружений и помощи Украине. Еврокомиссия рассчитывала на поддержку крупных южных экономик, таких как Италия и Испания, которые еще не достигли целевых двух процентов. ВВП на оборону установленных НАТО. Однако она недооценила беспокойство этих стран относительно долговой нагрузки. Хотя Еврокомиссия может занимать средства по более низким процентным ставкам, такие кредиты все равно зачисляются в национальный долг. План фон дер почти исключительно базируется на национальном долге государства, заявила премьер-министр Италии Джорджа Мелони. В частности, Италия и Испания предлагают расширить перечень оборонных расходов, которые можно исключать из фискальных правил ЕС, включив в него кибербезопасность, контроль границ и инфраструктурную устойчивость. Однако не Рим ни Мадрид пока не подтвердили, воспользуются ли чрезвычайным механизмом. Некоторые чиновники предполагают, что они намеренно медлят, надеясь, что фон дер пересмотрит свою позицию по оборонным облигациям перед июньским саммитом лидеров ЕС. Зато ожидается, что Германия воспользуется механизмом для финансирования своей масштабной оборонной модернизации на 500 миллиардов евро. Однако Берлин, как и страны с самым высоким кредитным рейтингом, такие как Дания и Нидерланды, скорее всего, будут привлекать средства самостоятельно без использования займов Еврокомиссии. Это вызывает опасения среди финансово уязвимых государств ЕС, что первыми воспользовавшись кредитами, они могут сигнализировать рынкам о своей слабости, что приведет к росту стоимости заимствований. Фрагментация среди 27 стран ЕС является является собой и состоит влияние на восприятие рынка, которое может быть негативным. Если все не пришлют запрос одновременно, рынок установит лимит, сколько вы можете потратить, отметил высокопоставленный дипломат. Однако финансово консервативные страны отвергают эти аргументы. Один из дипломатов ЕС обвинил южные государства в политических играх добазарился, призывал бомбить Киев, Париж и Берлина, скоро сам загремит за решетку. СБУ сообщила о подозрении одному из главных пропагандистов Кремля – Соловьеву. Пропагандистская нелюдь неоднократно призывала убивать украинцев и уничтожать украинские города. Пропагандист Владимир Соловьев, который входит в медийный пул кремлевского диктатора Путина, получил заочное подозрение службы безопасности Украины сразу по нескольким статьям Уголовного кодекса. Как сообщила пресс-служба СБУ, спецслужба задокументировала преступление российского пропагандиста, который популяризирует войну РФ против Украины, оправдывает все военные преступления россиян и призывает к геноциду украинцев. По данным следствия, фигурант входит в медийный пул Путина и является одним из главных рупоров пропаганды Кремля. СБУ задокументировала, что Соловьев неоднократно призывал ударить по Украине тактическим ядерным оружием. Кроме того, в недавних выступлениях на кремлевском телевидении он призвал к полному захвату четырех областей на юге и востоке Украины, Херсонской, Запорожской, Луганской, Невской области, отмечают в СБУ. Такие заявления пропагандист регулярно повторяет в эфирах авторских передач на телеканале Россия 1, одноименном проекте на московском радио, в своем телеграм-канале. Кроме того, в течение 24-25 годов Соловьев неоднократно предлагал уничтожать гражданскую инфраструктуру и жителей различных украинских городов, в частности путем воздушных атак РФ. На основании задокументированных фактов следователи СБУ сообщили Соловьеву о подозрении сразу по пяти статьям Уголовного кодекса Украины. Посягательство на территориальную целостность и неприкосновенность, геноцид, оправдание, признание правомерной, отрицание вооруженной агрессии РФ против Украины, гларификации участников, действия, направленные на насильственное изменение или свержение конституционного строя или на захват государственной власти, пропаганда войны Поскольку фигурант скрывается от правосудия в России, продолжаются комплексные мероприятия для его привлечения к ответственности. В чужих несчастьях виноватый спознается со злой расплатой Алишерного Наваи. Ирина Узлова, наша программа 20 минут. Приходите к нам завтра, подписывайтесь на наш YouTube. Увидимся и победим.